Так, ну вот и начинается развитие. Вернемчиком. Ой, что-то в лесу. Ich werde eine Jagd organisieren. Geh zu deiner Mutter. Охоту, ich muss mit матери. Ihr sprechen. Я должен Sie kümmert говорить. Sich ganz sicher um Hugo. Она, ja, natürlich. Кстати, снимается Хуго. Стопудово Амисия. Er war ein guter Hund. Это была хорошая собака. Он был хороший собак. Да. Вот и ходи после этого. Ich habe sie noch nicht fertig. Hast du gehört, dass die englischen Truppen unterwegs sind? Englische Truppen, английские войска unterwegs sind. То есть они как бы в пути. Ingetanes, ich bin unterwegs, значит, что я уже в пути. Oder ist unterwegs, он в пути, sie ist unterwegs. Она в пути. Воу, свинюшка рюпст. Рюпст. То есть, ну, как бы, не знаю, как это называется. Хрипает. Окей, ну что ж, друзья. Seid gegrüßt, Mademoiselle Amicia. Seid gegrüßt. Ну, это как раз и есть, как бы, древнее обращение, приветствие. Ну, в данном случае можно сказать, что в основном типа hallo или guten Tag, добрый день. Но seid gegrüßt, der Herr. Касается доброго дня. Будь, ну, как бы, приветствую вас, господин, как, да, дословно. Ну, она мадемуазель. Okay, das ist wahrscheinlich ein Schmied. Die neuen Bolzen müssen warten. Kuznets. Gibt es eigentlich Neuigkeiten aus der Stadt? Alle sind nervös. Einige wurden in der Nacht gebissen. Dahinter stecken sich ja die Engländer. Und warum sollten Engländer andere Leute beißen? Weiß nicht, um unsere Moral zu untergraben? Okay, das ist neunche Kode. Kusale. И он говорит, что это покусали, скорее всего, Engländer. Ну, англичане. И тот спрашивает, в принципе, довольно-таки легитимно. Warum sollen die Engländer Leute beißen? То есть, почему англичане кусают людей? И тот сказал, да, я, честно говоря, не знаю. Vielleicht um unsere Moral zu unterdrücken, то есть, чтобы нашу, как бы, мораль подавить. Окей, друзья, пошли, наверное, искать все-таки Беатрис. А это ее мама. Oh, Mademoiselle Amicia, wie war der Spaziergang? Später, Flor. Sag den anderen, dass sie vorerst nicht in den Wald gehen sollen. Ja, ich werde es ihnen sagen. Ja, das kann ich. Wie war der Spaziergang? Как была прогулка? Spazieren gehen? Гулять. Подальше. И ewige Gesundheit, нескончаемое здоровье. Gesundheit, здоровье. А я, по-моему, пришел in die Kirche. Kirche, это hoffentlich ist Mutter nicht zu beschäftigt. Das gute Wetter wird sich nicht halten. Der Regen hat schon die Ernte ruiniert. Leute verhungern. Wir haben Glück, in diesem Haus untergekommen zu sein. Да, ты это, recht. Это то, что вырастает на полях, точнее, все наше урожай, да, весь урожай руинец, то есть попортил весь урожай. И люди verhungern lassen, то есть... Габриэль, ja, sie war die ganze Nacht oben. Der Kleine hatte wieder einen seiner Anfälle. Sie wird sicher keine gute Laune haben. Anfälle, то есть Anfall, допустим, Schlaganfall, как бы сердечный приступ, то есть так, ну, у Мауа был какой-то принцип, der Kleine hatte einen Anfall. Okay, warum machen wir die Tür zu? Зачем мы закроем дверь? Наверное, чтобы не были текстуры снаружи. Подгружены. Скорее всего, какие-то технические операции. Okay. Hast du gehört, was im Dorf passiert ist? Слышала, что Leute wurden gebissen, sogar Kinder. Ist das zu glauben? Es geschieht immer nachts. Это происходит всегда ночью. Als wären Hunger und Krieg nicht genug. Jetzt auch noch Vampire. Wir müssen gesündigt haben, um so bestraft zu werden. Oh, Mademoiselle Amicia, ich habe euch gar nicht gesehen. Hallo, guten Tag. Hallo. Согрешили, чтобы на них такое дело навалили. Okay, das ist ein Kamin. Oh nein, Kaminfeuer. Dort должно быть тепло.
Но я думаю, мы пойдем дальше. Das ist ein Speisesaal, то есть трапезная. Das ist ein Brot, это хлеб, die Zwiebel, Лук, Äpfel und Birnen, яблоки и груши. Das ist, keine Ahnung, wahrscheinlich rote Zwiebeln, красный лук, то есть weiße Zwiebeln, белый лук. Это, возможно, белая пудра. Sagen wir mal, das ist Mehl. Скажем, что это мука. Так-с. Was ist denn hier oben? Das ist eine Leiter, Лестница, по которой мы заберемся наверх. Я не вижу, что будут... О, там что-то мигает. Тут кто-то припрятал яблочки. То, скорее всего, вино, вайн. Еще мука. Und das ist Zimt. Ich hatte diesen Geruch fast vergessen. Gut, dass sie ihn versteckt haben. Vater hätte ihn für jedes Gericht benutzt. Попробуй иначе его использовать для каждого блюда. Das Gericht. Да, кстати, по поводу ein Gericht, das Gericht, то есть иногда, когда переслонимся, irgendein Gericht oder ein Baum, это значит, как бы, что есть цифра 1, 1, но, то есть фактически это неопределенный artikel. Dieser Duft wärmt mir das Herz. Es ist nichts Besonderes, aber es wird dir schmecken. Also mir bestimmt. Ничего особенного, но будет вкусно. Also mir bestimmt. Мне действительно, да. Итого. То есть, как бы, если стоит ein или eine, это неопределенный артикль, когда идет речь о какой-то одной неопределенной вещи из многих. То есть, geh zu irgendeinem Baum oder geh zu einem Baum, то есть, иди к дереву, к какому-нибудь дереву. Если бы я сказал geh zu diesem Baum oder zu dem Baum, это бы, в принципе, значило, что иди к какому-нибудь конкретному дереву. Да, поэтому, как бы, есть разница между определенными артиклями, как die, der, das, да, мужской, женский, мужской средний род, das, средний род, der, мужской, die, женский, или eine, женский, ein, и ein, тоже средний, да, и мужской перед этим, то есть это фактически то же самое, но определенный и неопределенный артикль. То есть это была номинатив, падеж, но, естественно, есть намного больше соответствия с которых в немецком 4. Номинатив, датив, генитив и аккузатив. Но все по порядку. Иначе мы не найдем, наверное, мамашу. До свидания, Лайта. Лестница, это действительно трепа. Ну, то есть, они Лайта, это действительно одна, ну, как бы, лестница наверх, то есть, как стремянка, по-моему, называется так. А, то есть, das ist die Treppe, это как стул. Luis, warst du bei meiner Mutter? In der Tat, möchtet ihr sie sehen? Es ist wichtig. Anweisung von Vater. Gut, in dem Fall, ich muss euer Zimmer noch richten. Ich habe euch übrigens etwas aufs Bett gelegt. Seht es euch an, wenn ihr mögt. Oh, danke. Die hat irgendwas aufs Bett gelegt, то есть она положила что-то нам на постель. Und schaut das an, wenn ihr wollt. Посмотрите. На это, если хотите, klar will ich das. Und was ist denn das? Das Deckchen, das Mutter für mich gemacht hat, als ich noch klein war. То есть это на, ну, ich habe es überall gesucht. Danke, Luis. Nichts zu danken, Liebes. Pass gut darauf auf. Sie gemacht, то есть она для него сделала. Pass gut darauf auf, то есть sie за этим не потеряет. Die hat es überall gesucht, то есть она везде это искала. А тут, по-моему, лежала собачка. Was soll ich ohne dich nur machen? Что я буду без тебя делать? Was soll ich doch nur ohne dich machen? То есть soll, это был еще один модальный глагол, который мы увидели. Мы увидели до этого müssen weg, то есть нам нужно weg, то есть muss. Это как бы, ну, обязательство, которое ich muss das machen, которое значит, что мне нужно это сделать. Soll, с другой стороны, как бы, как должен мы это сделать, да? Was soll ich ohne dich machen, то есть что же я буду без тебя делать. Так же, как когда тебе говорят, du sollst das machen, то есть ты должен был бы это сделать, но ты не обязан этого делать. Да? То есть у тебя еще есть, может быть, выбор какой-то моральный, допустим.
Если тебе говорят, du musst das machen, то это уже более-менее твоя обязанность. Ты должен это сделать. А теперь посмотрим, что у нас здесь. Что у нас здесь? А здесь у нас, наверное, спальня родителей. Возможно. И водичка. Действительно симпатичная графика. Ну что ж, пойдем поговорим. Mit der Mutter, с мамой, mit der Mutter, то есть mit Dativ, как пишешь, mit der Mutter, да, то есть die Mutter, и mit der Mutter в Dativе.